Я родилась на юге России. Конечно, еда значит для меня очень много. На юге еда – это ценность, ассоциирующаяся с теплом и любовью. Сейчас, по мнению большинства моих родственников, жена из меня так себе, потому что я не готовлю. А мать еще хуже, ведь моя дочь делает сама себе бутерброды. Я наблюдаю за европейцами, как они питаются и как выглядят, и стараюсь брать с них пример. Меньше думать о еде и больше двигаться. На видео, кстати, мы готовим тыквенный традиционный суп по рецепту